Не завидуй успеху. Деньгам не завидуй. И красивым картинкам в чужом инстаграме. Иногда это раем лишь кажется с виду. Счастье – это когда позвонить можешь маме. Когда кто-то тебя перед сном поцелует, а с утра ты от запаха кофе проснешься. Когда любит. И пусть в мелочах, но балует. Разобраться поможет в твоей катастрофе. Когда ты можешь видеть и небо, и солнце, слышать, чувствовать, запах дыхать, просто жить. Когда сын или дочка к тебе вдруг прижмется. Знаешь, главное счастье, что можешь любить. Не завидуй успеху. Деньгам не завидуй. Неизвестно, чего стоят все эти блага. Научись источать добра, света, флюиды. И запомни, от боли до счастья полшага.